Любым вопросом, касающимся здоровья и безопасности криворожан, находящихся в зоне проведения антитеррористической операции, уделяется максимальное внимание. В недавно в горы с полком обратился командир батальона с просьбой помочь с комплектацией э, средствами защиты и оборудования. Все проблемы военных были выполнены в кратчайшие сроки и в полном объеме. Это 68 бронежилетов, 3 электростанции, 28 фонарей, из них 10 тактических с зарядными устройствами, 10 раций с зарядными устройствами. Сегодня городская власть выполняет еще одну просьбу наших военнослужащих. В район дислокации части отправляются необходимые медикаменты, в список которых был согласован с командованием части. Искренне желаю всем бойцам батальона скорейшего возвращения в родной город живыми и здоровыми. Мы со своей стороны постараемся сделать все возможное, чтобы максимально этому способствовать.